кошелек. Фух. Мчит. Давай, да, там внизу направо уйдем по красной. Там, где синий, помнишь, где я тебя тогда не смог затащить на красную? Да, дожидаемся его, не? Давай, не останавливайся. Давай, проходи. Чего? Чего? Устал? Не поедешь? Куда? Дальше. А что, здесь надо? Ну поехали. Блять. А? Еще раз. На доске. Ноги две вот так стоят ровно рядом. И он на них фигачит. Первый раз жизнь так увидел. Вниз ушел? Да. Прикинь. Да, доска вот такая широкая, как пальчик. Две ноги рядом стоят. А как он ехал? А, в смысле, она вперед так. Да, так вперед. Как лыжа. Как лыжа. Да, одна была лыжа. Да все классно. У меня тоже нога затекает. Да? Да. Но не затекла, нет контроля. Затекла, контроля тоже нет. Погнали. Да, ну ноги, конечно, забиваются, пиздос. Ты сейчас отдыхать пойдешь, а нам еще... А мы-то еще, блин, с Яриком ебашит. Да что-то надо подтянуть. Пятка отрывается. Не контролирую доску.
что-то тут не очень удобно. Видимо, да. Красавчик, да? Ну, тут прикольно. Погнали? Ага.